Привет всем, с вами как всегда Рубен, и добро пожаловать на The Real Deal Channel, канал, где вы всегда можете найти вкусные рецепты к вашему столу. Сегодня у нас в меню рыба, но не карп и не в казане, как мы делали в предыдущем ролике. Кстати, ссылку к которому я ставлю где-то здесь сверху над этим видео. А у нас steelhead. Вот такая вот рыба, стальной форель, филе которого мы запечем в духовке. Ну а гарниру сделаем вот такую брюссельскую капусту. Так что усаживайтесь поудобнее, набирайте вкусняшек. И, кстати, не забывайте подписываться на наш главный вот этот канал, а также на второй канал, на котором уже есть 3 видео. Ссылки находятся в описании к этому ролику и прикрепленному комментарию. Ну и, конечно же, Facebook, Instagram страницы и лайки. Ну а мы поехали! Для приготовления сегодняшнего блюда нам понадобится, как мы уже говорили, филе форели, также брюссельская капуста. Мы будем использовать лук-шалот мелко нарезанный, также мелко нарезанный чеснок, мелко нарезанный укроп, майонез, лимонный сок, сливочное и оливковое масло, а также соль, перец и соевый соус. Начнем с приготовления брюссельской капусты. Для этого возьмем одну капусту, возьмем острый нож, отрежем кончик, он нам не нужен, и нам нужно ее почистить. Посмотрите, лепестки сами отходят. Все, что смогли, убрали, а капусту режем просто пополам. Убираем ее в сторонку и проделаем то же самое со всеми остальными. Что ж, капуста готова. Перейдем к следующему этапу. Давайте теперь перейдем к приготовлению маринада для рыбки. Начнем с него, потому что у нас он будет обжаренный. Это мой фирменный рецепт, по которому я уже очень давно готовлю рыбу. Для чего начнем с него? А для того, чтобы потом дать ему немного времени, чтобы он остыл перед тем, как мы начнем покрывать им рыбку. Для этого накалим сковороду, нальем грамм 50-75 оливкового масла, добавим кусочек сливочного, дадим минутку этому делу всему раскалиться, накалиться и забросим лук. Как я уже говорил, у нас это лук-шалот, но вы также можете использовать любой лук. Если нет шалота, то можно и лучше использовать красный. Здесь у нас примерно вот так вот сделаем. Где-то, наверное, 2 лучка шалот. Или можно использовать половиночку красного лука. Обжарим. Дадим минутку-полторы, чтобы лук начал менять свой цвет. А потом перейдем к заброске чеснока. Также мелко нарезанного. Примерно 1,5-2 зубчика нам будет совершенно достаточно для рыбки. Лук начинает менять цвет. Добавим 2 зубчика чеснока. И продолжаем мешать. Уже как вкусно пахнет. Вот такой вот необычный маринад.
Но это еще не все, это только начало. К нему мы еще добавим, после того, когда он остынет, и сок лимона, и немного майонеза, и соевого соуса. Так что будет он намного вкуснее и ароматнее. Подождем минутку и добавим интересный ингредиент. Это будет укроп. После добавки укропа обжарим все это дело еще примерно секунд 30. И можно спокойно убирать в сторонку для того, чтобы он остывал. Ну а мы после этого сразу же перейдем к приготовлению маринада для брюссельской капусты. И также обжарим ее. Я думаю, что уже можно добавлять укроп. Здесь где-то примерно чуть больше четверти пучка. Обжарим, чтобы укропчик также дал свой вкус. Отлично. Прекрасно пахнет. Великолепно. Ну что ж, эта часть готова. Убираем в сторонку, дадим охладиться и приступим к следующему этапу. Прямо в этой же сковороде, которая уже пропиталась запахами нашего чесночка, лучка, укропчика, мы и продолжим приготовление маринада и также обжарку брюссельской капусты. Начнем также. Добавим масло, грамм 75 оливкового. Добавим кусочек сливочного. Дадим раскалиться. Вот так вот. И точно так же используем лук-шалот. Или, как мы уже говорили, любой другой лук. Лучше, конечно, красный, если нет шалота. Еще одну половиночку. И после этого закинем уже чесночок. Также 2 зубчика, 3 зубчика. Кому как нравится. Давайте начнем с лучка. Вот так вот. Обжарим минутку-другую. Как начнет менять цвет, закинем чесночка. Ну что ж, добавим чесночка. Обжарим еще немного. И можно будет закидывать нашу брюссельскую капусту. Ее мы также обжарим. Так как готовить мы будем рыбку в духовке, очень важно обжарить ее заранее, дать ей вот этот вот вкусный аромат. И потом уже в духовке она дойдет вместе с рыбкой и будет мягкая, сочная и ароматная. Высыпаем. Мешаем. И обжариваем пару минут, чтобы она тоже начала менять свой цвет. Я думаю, нам можно добавить немножечко еще масла сюда.
Масло впитывается как губка в брюссельскую капусту. Так, ну что у нас тут? Посмотрите, цвет начинает меняться. Я думаю, еще буквально совсем чуть-чуть. Примерно минутки 3, наверное, да, где-то мы уже ее обжариваем. Вот эти вот лепестки, которые сходят, они, в принципе, нам будут уже не нужны. Мы их потом отберем. И на противень поставим без них. Вкусно очень пахнет, чувствуется чесночок, чувствуется лучок. Так, ну я думаю, готово. А уже дойдет она в духовке. Так что перемешаем последний раз. Выключим огонь. Уберем в сторонку. Ну а мы перейдем назад к рыбке. Нарежем филе на порционные кусочки. Закончим маринад. И обмажем нашу рыбочку маринадом, в которой она, наверное, постоит хотя бы полчасика, чтобы впитать его в себя. А потом уже мы подготовим противень и уложим все в духовочку. Маринад к рыбке остыл. Давайте закончим с ним и перейдем к разрезанию рыбки порциональными кусочками. Для этого начнем с лимонного сока. Здесь у нас ровно половиночка лимона. Выливаем. 2 столовые ложки соевого соуса. Убираем в сторонку. 1 столовая ложка майонеза. Вот так вот. И все это дело перемешиваем. Ох, какая получится вкусная рыбка. Так, дадим настояться ему вот здесь вот в стороночке. И перейдем к разрезке рыбы. Будем резать примерно на 2-2,5 пальца шириной. Вот такой первый кусочек у нас. Второй кусочек. Ну вот и рыбка уже нарезана порционно, на кусочки. Духовка у нас уже внутри дома готовится. Накаляем ее на 380 градусов по Фаренгейту или примерно 190 градусов по Цельсию. Кстати, готовить рыбку мы будем, когда положим на противень, примерно около 20 минут. Итак, давайте сейчас добавим немного соли и немного перца прямо сверху на рыбку. Вот так вот. С обоих сторон. Перчика тоже. Вот так вот. Перевернем, сделаем то же самое с другой стороны. Соли. Щепоточку. Еще немножко. Перчика также. Отлично. Переворачиваем назад. Уберем вот сюда в стороночку. Возьмем
противень. Наш маринад готов. Настоялся. Ну а теперь каждый кусочек мы будем обмакивать вот так вот в этот маринад. Хорошенечко. Прям вот так вот обмазывать. И ставить на противень чешуей вниз. То же самое надо будет сделать с остальными кусочками. Со всех сторон тщательно. Ложечка нам даже и не нужна. Прям вот так. Делаем для себя, поэтому нет перчаток. Последний кусочек. Как раз весь наш маринад использовался. Вот так вот. И он тоже готов. Отлично. Протрем руки и перейдем к брюссельской капусты. Вот она у нас. Если вы помните, мы ее не солили, не перчили, так что добавим немного соли, немного перца. Вот так вот перемешаем. И вот здесь вот сбоку добавим. Все, противень готов. Посмотрите, как все это дело выглядит. Просто прекрасно. Духовочка запикала. Так что отправляем ее туда на 20 минут. После этого посмотрим и попробуем, что у нас получилось. Ну вот и готова наша рыбка. Выглядит она ну просто великолепно. Видно, какая она сочная. Сразу видно, что она совершенно не высушилась внутри. Возьмем один кусочек. Также возьмем немного капусточки на пробу. Какой запах! Вау! Это просто вау! Укропчик, чесночок, лучок. Капуста прекрасно приготовилась, мягкая. Нереально. Все получилось так, как мы задумали. Так что обязательно попробуйте рецепт, как сделал я. Я уверен, что вам понравится. Ну и напоследок, как всегда, хотелось бы сказать, не забывайте подписываться на наши каналы. Оставим мы описание внизу к этому ролику и прикрепленному комментарию. Увидимся мы с вами очень-очень скоро. Так что всем пока-пока, а мы пойдем кушать и доедать эту вкуснятину.